Девочки, всем привет! Вы на канале Таро Клуб Марго. Давайте сегодня сделаем расклад «Стучит, гремит». Давайте. Стучит, гремит. Дверь откроет, сердце успокоит. Девочки, стучит вам новый виток в отношениях. Может быть, у кого-то может быть переезд в новое жилье. Такое тоже по аисту может проигрываться. Пополнение в семье. Тоже такое может быть. У кого-то деточка родится, у кого-то внучечка, внучок. Ну, давайте немножечко подраскроем. Что тут у нас такое? Что за аист к нам прилетел? Девочка, у кого-то проиграется суд, после которого начнется новый этап в жизни. Я бы так еще могла сказать. Вполне себе даже, потому что и попраздновать будет чего вам, да, и выход из разбитого сердца. То есть то, что давно, может быть, не получалось. Раздел имущества также здесь может быть. Ну, а все равно с жильем, с гнездом, да, может быть связано. Если про новый виток в отношениях, то тут похуже ситуация, потому что десятка жезлов, повешенный и паж мечей. Только вы пока еще можете что-то узнавать за ситуацией, так скажем, подсматривать, да. Также, смотрите, если вы тут дали себе торжественную клятву, что вы больше никогда, да ни за что, да никогда с каким-то человеком, да, не будете пересекаться, твердое решение было принято, то здесь есть такой момент, что вы можете, ну, сдать позиции можете, да, рухнет ваша башенка тут, короче, ваша крепость неприступная, можете совершить необдуманный поступок, то есть получится, что еще раз решили простить. Вот он и будет вам тут новый виток в отношениях. Ну, потому что не отпустили еще до конца. Ладно, что у нас там гремит? Гремят вам препятствия какие-то. А давайте всю колоду возьмем. Может сейчас карты выйдут, что препятствия наконец-то рухнут, да? Может быть такое же, может быть у нас, да? Ну нет, тут, девочки, тут связано с каким-то с вашим желанием, да? Девятка кубков, да, может, с несколькими желаниями. Но нет. Тут все карты говорят о том, что вам надо еще над ситуацией поработать, подумать. Не просто в облаках повитать, да? Пока нет, девочки. Пока нет. То есть, если у кого-то здесь вот какое-то дело, да, было, и к нему пока есть препятствия, вот это пока так и остается, в принципе.
Это пока так и остается. Угу. Тут может также отношений касаться, если... Ну, тут как бы не тянуло, да. И сколько бы вы усилий не прилагали, вот здесь о вашем бывшем. Ну, если только какой-нибудь ритуальчик затеете, задумаете. Ну, смотрите, тут десятка мечей потом, впоследствии может быть. А все зависит от того, какой ритуальчик. Есть безобидные такие какие-нибудь. Вот, ну, давайте так. Если уж чего-то вы так очень сильно хотите, можно же просто, девочки, вот попытаться навизуализировать, да, себе это. Не обязательно же там шаманить ходить. Ну, вот пока с большой натяжкой. Если даже у кого-то все-таки что-то там сбудется и препятствия вы войдете как-то, ну, вообще вряд ли, да, но если все-таки, то так нелегко это дастся. Дверь откроет. Ну, тут привет, медведь. Счастье вдруг в тишине постучится в двери в виде медведя вашего. Это не тот ли, который там всю гору обойти не может? Вот есть у меня такое чувство, что именно тот самый. Все-таки вот весь расклад мелькает там, девчонки. У кого-то ваш джентльмен, у кого-то это вообще бывший, у кого-то это тот, с кем вы там цапанулись. Была какая-то пауза. Здесь возврат. Ну, на повидаться прискачет. Ну, смотрите, девочки, ну, такой смелый. После всех вот этих его выходок, уходов. Набрался смелости, девочки. Ну, дерзнет тут к вам припереться. Не знаю, что ж он там нашкодил. Что нашкодил-то? Ой, ну ему тут что-то предлагали. Он говорит, да нет, да что, да я нет, да не. Ну и, наверное, все-таки согласился. Потому что здесь четверка кубков такая немножко не такая, да, не традиционная. Здесь нет прямого отказа, прям вот, да, вот взять этот кубок. А здесь как бы такие глазки, может взять, не знаю, может, что-нибудь нашкодил. Угу. Вместо того, чтобы вот выдержать вот этот момент, да, ему здесь что-то предлагали, он мог бы по иерофанту, да, этот момент прожить, да, так скажем, не соблазниться на что-то, но тут, видимо, вот бездуховность как-то все-таки победила. Короче, нашкодил. Ну, ждите скоро. Что успокоит ваше сердце, девчонки? Ох-ох-ох. Это что такое было? Полколоды разлетелась. Это что такое, а? Нет, вы видели это дело? Так кто так не хочет сердце ваше успокаивать, девчонки? Или кто-то из вас там сейчас, да ничем оно у меня не успокаивается. Или вы тут про медведя, только пусть придет. Ладно. Так, ну давайте так скажем. Если на вас кто-то химичил, что-то у него не очень-то получается. Угу. Если вы тут химичили, то я вас уже где-то там предупреждала, десяткой мечей она вас обязательно догонит. Ну, я не буду вас пугать десяткой мечей. Вы же большие все и знаете, что за десяткой мечей обязательно настанет что-то другое, новое.
Угу. Да ладно. А тут вот этот, который к вам вернется, девчонки. Ну ничего вы его тут в оборот возьмете. Все тут у него и страшный суд. И куда-то снова, да, там вот не ногой. И вы такая вся железная леди после всех этих заключений. Смотрите. Нет у него тут вот 8 мечей, то есть он никуда. Что, сам даже не пойдет, что ли? Он не хочет больше никуда ходить. Не хочет. Ну, а тайна-то в чем? Тут он к вашему бочку придет, привалится. Ой, возьми меня, жена обратно. Женщина моя. А здесь вот что вам скажу. Вот туда, куда он ходил, он там что-то такое что-то там набрехал. Вот это набрехал. Сам не ожидал, да? Он даже вам об этом не скажет. Не, он молча один тут все это дело переживет. Это он втайне скроет от вас. Что-то он там такое сделал или сказал. Там где-то. Что мы с вами этого не узнаем. Он вам это точно не скажет. Ну, у некоторых, может быть, по солнышку прояснится, но не сейчас. Забавный такой сегодня раскладик был. Все, девочки, всем пока.